стол баню лов с панорамным окном длина стола 1,20 двадцать ширина 800 800 ага. в данном случае материал клен на столе может быть дуб может быть ясень толщина столешницы 20 25 миллиметров Толщина не принципиально. Вокруг столешницы все наши досточки повязаны. Вот такой вот планочка. Она тоже 25 миллиметров на 30. Ага. Идет по кругу кантик. Сюда на Идет хорошее прилегание к нашему брусу. Ага. Без зазоров. Если и есть погрешности, то они минимальные допускаются. Высота стола 750, пяточки на столе сделаны минимальные 30 миллиметров. На 100. То есть они хорошо смотрятся. Брус весь выстроган, над калибровом 40 миллиметров, и ширина бруса 85 он хорошо смотрится. Царга закреплена саморезом 180, 160, 180 миллиметров, чтобы хорошо закрепить царгу. Все, упустим на наши. Ноги. Тут нюанс. Маленькая, небольшая ступенечка. Везде сняты фаски маленькой фрезой мелкой 5 миллиметров. Здесь ступенечка обязательно 10-15 миллиметров небольшая и уже размер вот этого бруса определяет наш вот этот угол когда мы отрезаем углы размер вот этого бруса определяет okay. уже наши вот эти вот углы среза все на, на данном примере у нас 38 милли... 380 миллиметров раскосы, высота ножки 540 okay. все размеры предварительное, потому что если вы что-то меняете, меняется все. И оно все пляшет. Длина 740, 685, угу. точно так и здесь. А, зеркально получается. Она зеркально, ножка зеркально. Важный момент. Вот, Под, вот края стола. Важный момент. 200 миллиметров. Mm -hmm. Чтобы удобно было сидеть, чтобы колени не упирались в наш...